Руслан Рохов, политехнолог, управляющий партнер компании PGR Consulting Group LLC, автор телеграм-канала Рохов. Приветствуем вас в эфире. Слава Украине! Доброе утро! Руслан, ну а как бы вы оценили этот визит Сиярта на вот эту международную конференцию по евразийской безопасности? На да, какие цели действительно, ну в данном случае преследует, давайте так, венгерская сторона, представленная Орбаном и его командой? Ну, на самом-то деле, это такая политическая демонстрация, с кем близки власти. Венгрии подчеркнуть, что Российская Федерация для них рукопожатная сторона, и в принципе интересы якобы Европы связаны неразрывно с интересами Азии в лице Российской Федерации. Конкретно говоря, это торговля энергоносителями, а нефть, газ, как ископаемые, важны для венгерской экономики. Прежде всего, ну и вовсе как бы стратегическая коллаборация, мы помним, а, дружбу по теме строительства атомных энергоблоков и так далее. Фактически задача Венгрии сегодня внутри Европейского Союза, как члена НАТО, легитимизировать русского диктатора как сторону, с которой нужно разговаривать. Фактически демонстрируя пример остальным странам европейского сообщества, странам НАТО, что не нужно стесняться переговоров. Ну, отсюда мы видим риторику о том, что якобы Венгрия хочет создать коалицию антиукраинскую внутри европейского сообщества. Туда пытаясь включить и Чехию, и Словакию. Студия. Руслан, а в принципе, да, вот это заявление Орбана о том, что использование замороженных российских активов, оно, мол, может привести к некой войне между Европой и Россией. Это что? Это сейчас лоббирование российских интересов или это действительно может стать уже не политическая история, а неким казусом Белли, да, учитывая и те заявления России, которые звучат все время о полномасштабной агрессии против Украины уже в сторону Европы, и те дроны, которые э, над Европой летали, и те учения, которые в Беларуси периодически проходят. Ну смотрите, повод при желании всегда можно найти, да? Это, это, сложно говорить об этом кейсе, как Казус были. Потому что при желании Российская Федерация может использовать любой предлог как повод для той или иной агрессии. Да, они же всячески нам пытались объяснить, что агрессия в отношении Украины спровоцирована была тем, что Украина якобы внесла в Конституцию намерение евроатлантической интеграции. Но если вспомним историю, прекрасно можем увидеть последовательность исторических событий, когда сперва Российская Федерация высадила свой десант на без распознавательных знаков так, так называемых «зеленых человечков» в Крыму, Потом Гиркин с компанией территории Донецкой и Луганской областей занимались диверсиями. И потом уже, когда проведены были президентские выборы и фактически в должность президента вошел господин Порошенко, мы потом увидели эти все движения в парламенте, в том числе с изменения Конституции значительно позже фактической агрессии. Поэтому говорить о том, что агрессия была спровоцирована решением о движении на Запад, это абсолютно ну, вранье, если не говорить часть гибридной агрессии в отношении демократического мира. Российская Федерация всегда лжет, она искажает факты, пытается преподносить их в выгодном свете для себя. Все для того, чтобы повлиять на людей, которые не интересуются событиями, а повлиять на их мнение и восприятие тех или иных действий Российской Федерации. Поэтому, скорее всего, то, что происходит, риторика, которую мы видим, она на самом-то деле о продолжении гибридной операции и фактически Кремль использует лица, которые высказывают подобное мнение, как свою инфраструктуру воздействия на граждан стран Европейского Союза, а также на политический класс. Фактически это все продолжение той же самой гибридной агрессии в информационном пространстве. Студия. Руслан, давайте еще обсудим особую позицию Венгрии по отношению к возможному, ну скажем так, расширению Европейского Союза. И Начнем вот с такого мнения. Президент Молдовы Майя Сандо заявила, что Кишинев сейчас на этапе, с которого должна начаться, должен начаться следующий этап переговоров о вступлении в ЕС. Однако этому представьте себе препятствует Венгрия. В частности, по словам Санду, процесс переговоров о вступлении Молдовы в ЕС заблокирован заветы Венгрии в отношении Санду также добавила, что независимо от того, открыт официальный процесс или нет, страна продолжит работать над реализацией определенных шагов и мер в отношении европейской интеграции. Власти Молдовы нацелены на полное вступление в Евросоюз, отвергая идею ограниченной интеграции, без права вето. А на вопрос о том, существует ли предложение по отделению Молдовы от Украины в процессе вступления, Санду отметила, что обе страны должны продвигаться одновременно. Услышим позицию, продолжим беседу. Нам необходимо адаптировать правовую базу к европейской и одновременно решать насущные проблемы людей. Стимулировать экономическое развитие даже в условиях неопределенности, вызванной войной Российской Федерации против Украины. Нам предстоит много работы, но мы полны решимости и у нас есть поддержка парламента. Это самое главное. Было бы правильно, чтобы обе страны, и Молдова, и Украина продвигались одновременно, потому что именно это обеспечивает Европейский Союз. Обе страны выполнили свои обязательства, что подтверждено Европейским комиссии. Я очень надеюсь, что в скором времени будет найдено решение, которое позволит обеим странам перейти на следующий этап. Майя Санду, президент Молдовы, в интервью Рок-ФМ. Руслан, скажите, а насколько, знаете, вот насколько велико понимание того, что в этом плане Венгрия также делает, скажем, определенные шаги, которые вредят. Безопасности всего Европейского Союза? И речь здесь не только там об Украине, Молдове, а в целом. О том, что вот есть там да, позиция Баба-Яга против, да, и, и все. И что вот ты, ты не делаешь, все равно получается вот так. Вот вы думаете, вот так, а мы иначе, в любом случае, Орбана и его команды своя отдельная позиция и отдельные особые мнения, соответственно. Как вы считаете, способен ли и. Каким образом Европейский союз должен эффективно решать вот подобный вопрос? Ну, на самом-то деле э -э, риторика э, Орбана и его власти, да, э -э, кабинета министров, там Сиара и остальных, она очень напоминает нам поведение э -э, всей этой кремлевской рации. Э -э, они постоянно искажают э -э, информацию, выдают желаемое за действительное и постоянно имеет свое отдельное особое мнение, которое отличается от всего цивилизованного мира. Поэтому это как бы общий характер вот этого диктаторского режима, когда он не замечает очевидное и пытается преподносить мнимое как действительное. Если мы говорим о том, что же можно было делать, конечно, Европейский Союз может применять стратегию ограничения ресурсного обеспечения, то есть получения ассигнации с структурных фондов Европейского Союза. Но, по всей видимости, для самого Орбана, чем хуже экономическая ситуация отношения с Европейским Союзом, тем лучше для него с точки зрения электорального процесса. Все мы знаем, что следующей весной у Орбана вызов – это переизбраться в парламент с тем, что получить там большинство и опять вернуться в должность премьер-министра Венгрии. Как по мне, с точки зрения эффективной стратегии Европейского Союза, поскольку на самом-то деле не Венгрия оппонент Европейского сообщества, а конкретно один политик, который устроит тоталитарное государство с Венгрией. Речь о Викторе Орбане. Поэтому, как по мне, есть ряд инструментов, как политических, так и не только, для взаимодействия с венгерским обществом. В частности, я бы на месте Европейского союза лидеров, организовал бы челночные переговоры с лидерами оппозиции а в Венгрии, предложил бы им какие-то там диалоги Мане или другие инструменты попытки поиска консенсуса о общей стратегии на парламентские выборы, потому что система, которая имеет и пропорциональное представительство и мажоритарные округа она как по мне преднамышленно будет использована для того чтобы множество оппозиционных партий пошли своими кандидатами на на одномандатные округа для того чтобы растянуть электорат в предпочтениях и кандидаты от партии Орбана получили своих там 30-37 процентов чего бы было достаточно для преодоления разрозненной оппозиции. И Вот и если бы был единственный кандидат от всей оппозиции, а вся избирательная кампания парламентская превратилась в кампанию Венгрия без Орбана, а тогда Орбан может остаться в прошлом уже со следующей весны. А вот И как по мне, сегодня Европейскому союзу, Европейской сообще, Европейской комиссии, Европейским политикам, Party, Европейской да, народной партии, да и консерваторам, европейским реформистам, которые фактически исключили партию Орбана со своих рядов, да, которых возглавляет в Европе Мелони, премьер-министр Италии все они должны начать работать по, по разным трекам с оппозиционными партиями в Венгрии, которые входят до той или иной семьи да, народников, консерваторов, либералов, любых направлений для того, чтобы побуждать местных представителей партии, лидеров партии разного идеологического спектра, но оппозиционного Горбану сесть за стол переговоров и сформировать единую стратегию победы над ним на следующих выборах. С этого момента не только проблемы Европы будут решены, но и проблемы Украины, которые препятствуют Венгрии по пути до вступления в Европейский Союз. Студия. Ну, в принципе, да, мы видим, ну, ни для кого уже не секрет, что из себя представляет Виктор Орбан, да, вот, как, честно говоря, не очень люблю отождествлять Венгрию с Орбаном, не всегда это, как мы видим, по очень многим моментам там отождественные понятия, но вот выборы как раз действительно все расставят на свои места, и очевидно, что Орбан, наверное, хочет до этих выборов как можно больше успеть. Ну что ж, будем мы за этим всем продолжать. Следить, Руслан, вам большое спасибо за то, что к нам присоединились. Руслан Рохов, политехнолог, также управляющий партнер PGR консалтинг группы LLC, автор телеграм-канала Рохов. К нам присоединялся.